Август в Польше – это, пожалуй, самое подходящее время для отдыха на море. После нестабильных июня и июля устанавливается сухая и теплая погода, благодаря чему вода на Балтике прогревается до оптимальных температур. И в этот период возникает вопрос, какое место или какой пляж выбрать для морского отдыха. В Хель мы хотели съездить достаточно давно, все-таки один из самых известных морских курортов Польши. Добраться туда можно несколькими способами. Из Тrójmiasta, кроме личного автомобиля, доступны также варианты на поезде, на автобусе номер 666 и на водном трамвае. Как раз третья опция показалась нам наиболее интересной, хоть и наиболее дорогостоящей. Так, встав с утра пораньше, уже имея билеты на руках, я, моя жена Аня и двое наших детей, Амелия и Ромик, сели на первый рейс так называемого водного трамвая, дав старт многообещающему морскому путешествию. Гданьск и Хель разделяют примерно 30 километров вод Балтийского моря. И небольшой корабль неспешным темпом вез нас прямиком к Зеленому полуострову, раскачиваясь время от времени на волнах и обдувая вышедших на палубу пассажиров прохладным бризом. Хоть людей было достаточно много, каждый мог найти себе более или менее уютное местечко, чтобы насладиться вояжем. А чуть менее чем через 2 часа мы подплыли к причалу самого удаленного места Польши, города Хель. Даже если бы мы не знали, куда ехали, то первое слово, которое напрашивалось при выходе на набережную Хеля, это курорт. Чистейшее море, идеальный белый песочек, зонтики, променад, торговля и, конечно же, яркое палящее солнце. Как бы не хотелось сразу осесть на пляже, но первым пунктом в нашей программе дня был фокариум, одна из главных достопримечательностей города. Фока в переводе с польского значит тюлень, либо морской котик, а фокариум – это место, где спасают, выхаживают и поддерживают популяцию фоков. Дело в том, что на берегах Балтийского моря живет большая колония серых тюленей, и в конце 70-х эта колония серьезно сократилась, после чего и начались проводиться мероприятия по защите данного вида. Соответственно, фокариум – это не просто площадка для тюленях представлений, но и очень важное для экологии место. Поэтому и денег, оставленных здесь, было абсолютно не жаль, а дети получили незабываемые впечатления. Слегка перегревшись на солнце, мы решили двигаться в сторону леса, где находилась еще одна достопримечательность Хеля – маяк. Подходы к нему были оккупированы торговцами, по дорожкам ездили местные маршрутки, а к башне выстроилась небольшая очередь из желающих подняться наверх. Мы с Амелией также решили испытать свою выносливость и посмотреть, что же там внутри этого маяка. Появившись впервые на полуострове в 17 веке, конструкция маяка трижды отстраивалась заново. В 1942 году немцы после уничтожения старого маяка приказали местным построить новый, который мы и можем лицезреть сейчас. Имея высоту 41 метр, он является не только важным элементом судоходной системы, но и одной из визитных карточек Хеля. А мне
лечь на мягкий песок и окунуться в прохладную воду на одном из бескрайних пляжей Хельского полуострова было хорошим продолжением этого длинного жаркого дня. Как бы там ни было, пикник у воды завершился по классическому для детей сценарию. Солнце медленно, но верно начало садиться, а это значит, нам пора было выдвигаться в сторону причала. Словив кусочек вайба вечерней пешеходной улицы, мы вышли к стартовой точке этого дня, где как раз начинался фантастической красоты закат. А корабль ожидал пассажиров, чтобы показать все это прямиком из открытого моря.